Согласитесь, многие в наше время прекрасно разбираются в качестве импортных товаров, марках автомобилей, достоинствах электронной аппаратуры, но попадая на природу, не могут отличить дуба от ясеня и дятла от дрозда. Я не говорю о тех, кто удовольствие от общения с природой измеряет количеством выпитого там спиртного и съеденной закуски. Немало людей выезжает в лес, на берег моря, отправляется в турпоходы, чтобы отдохнуть от суеты городов, получить заряд бодрости и положительных эмоций. И поверьте, гораздо большее удовольствие получит тот, кто знает, что вокруг него растет, прыгает, летает и стрекочет. Невежество – враг гармонии. Приморский край не обделен матушкой природой. Рассказывают притчу о том, как Бог расселял все живое на земле, смешал остатки живого материала и бросил их на наш край. Правда, то же самое говорят на Сахалине, Курилах, Камчатке, но Приморье вне конкуренции. Да, природа наших северных соседей оригинальна и своеобразна, но такого разнообразия, как у нас, там не встретишь. На горных плато в северных районах края попадаются участки вечной мерзлоты с буграми пучения, благоуханиями, пьяным лесом, лишайниками и карликовой растительностью, а внизу, в озерах, цветет лотос. В верховьях реки Самарги заходят северные олени, а по соседству можно встретить тигра. Классическим уже стал пример, когда ствол ели обвивает виноград или лимонник. Но то, что действительно не оставит равнодушным никого, это наше удивительное побережье. Оно уникально по своей флоре и фауне. Море манит в бархатный сезон сотни тысяч туристов не только из Приморского края, но и Хабаровского и многих других регионов нашей страны. Потрясающие закаты на морском побережье и чудесное утро под шум прибоя – это ли не истинный отдых от накопившихся забот? Японское море по видовому разнообразию его обитателей занимает первое место среди морей нашей страны.
Северо-западное побережье Японского моря расположено в южной части бореальной зоны, и, соответственно, прибрежный растительный и животный мир Приморья может быть в целом охарактеризован как низкобореальный, то есть относительно тепловодный, со значительной примесью субтропических видов и малым количеством и относительно холодноводных арктическо-бореальных форм.